Всем привет! Вы на канале Дело Мастера Боится. В этом видео я покажу, как сделать автонавес для автомобиля. Территория немного не прямоугольная. Эта сторона слегка уходит в правую сторону на сужение. А правая сторона слегка тоже уходит вправо, но на меньший угол. Я планирую сделать односкатный навес для автомобиля размером 5,3 на 4 метра. Высота будет 2,3 метра. Покрытый металлопрофилем. Здесь будет метровая ферма, которая позволит сделать жесткость. Их будет 5 штук на расстоянии 1,5 метра друг от друга. На передней стойке автонавеса будут закреплены ворота двустворчатые и калитка. Ворота я планирую сделать из профнастила и профиля квадратного, типа такого что-то. Высота ворот и калитки будет 2 метра. На следующем этапе с помощью специального бура диаметром 20 сантиметров сделаем небольшие скважины для столбов. Углубить необходимо столбы на 90 сантиметров. Три столбика воротных уже установлены, и необходимо от них провести строгую горизонталь до остальных столбиков, которые будут находиться по углам. Сначала устанавливаем угловые столбы. Высоту столбика мы выставляем путем подсыпки битого бетона под основание столбика в скважину. Прикладываем к обоим столбикам профиль и уровнем выставляем строгую горизонталь. С высотой столбиков мы угадали, строгая горизонталь по верхней части. Теперь необходимо выставить строго вертикально остальные столбики и забетонировать их. Я буду делать бетон марки М300. Цемент у меня 550, самый крепкий, пропорции немножечко меньше, чем для 400-го. Цемента 10 литров, 22 литра песка, 37 щебенки. У нас бетономешалка не очень большая, поэтому мы все делим на 2 и получаем эти цифры, чтобы получить 3,45 литра раствора. Бетон уже хорошо застыл, и можно приступать к работе. После этого необходимо приступить к сварке ферм, которые будут ложиться на эти стойки. Их будет 5 штук на расстоянии 1,5 метра друг от друга. Основной треугольник будет выполнен из профиля 20 на 40 мм, а внутренние перегородки из профиля размером 20 на 20 мм. Отмеряем длину нижней части профиля и зарезаем под углом 45 градусов с помощью замера угольником. И аккуратно отпиливаем с помощью углошлифовальной машины и круга по металлу этот срез. Теперь необходимо отпилить метровый кусок профиля для создания прямоугольного треугольника. И привариваем их под углом 45 градусов. Теперь прикладываем верхнюю часть профиля и зарезаем так, чтобы эта половина была открыта, это закрыто под углом. Вот таким образом.
Вот стык оформлен. Аккуратно отпиливаем эту часть. Фиксируем стык струбциной. И аккуратно провариваем этот стык. Провариваем второй стык. Основной треугольник готов. Теперь провариваем со всех сторон хорошо швы. На следующем этапе необходимо наварить внутренние перегородки. Для этого делим трубу нижнюю на участке по 50 сантиметров. Это будет расстояние наклона одной перегородки, а общее расстояние между ними будет равняться 1 метр. Затем от этих меток необходимо поднять прямой угол с помощью прямоугольника на верхнюю планку. Теперь замеряем расстояние между двумя противоположными точками и по этой длине отрезаем профиль размером 20 на 20 мм. Прикладываем его к меткам на основном треугольнике и делаем разметку среза. Прикладываем ее на свое место и привариваем к основному треугольнику. И привариваем дальше все перекладины. Вот одна ферма почти готова. Осталось перевернуть ее на другую сторону и проварить все швы. Теперь прикладываем на первую ферму все последующие и начинаем монтаж строго по ней. Теперь необходимо взять профиль 20 на 40 и сделать врезку в столбах, для того чтобы он туда поместился или ровно лежал по всей длине. Прикладываем профиль на столбы и делаем для него разметку мест вырезов. Эти вырезы я буду делать с помощью углошлифовальной машины. И укладываем профиль на свое место, которое вырезано в стоечных столбах. На следующем этапе необходимо приварить к столбам горизонтальную упорную планку и заглушить столбы с помощью таких квадратных заготовок. На следующем этапе мы начнем монтаж ферм на стойке колонн. Вот фермы, они имеют разную длину. Это самая длинная, которая находится над воротами. Мы поставили на воротах распорки, для того чтобы они не сложились. И эта верхняя распорка ферма хорошо зафиксировала ворота и калитку от провисания. Ферму необходимо будет
поставить на тот столбик, выставить с помощью уровня и прихватить сваркой, чтобы она стояла строго вертикально. После того, как приварена первая ферма, можно открыть ворота и калитку и проверить, как они закрываются и открываются, не заедают ли. И таким образом мы будем ставить остальные фермы. Вот все фермы находятся на своих местах, их ровно 5 штук. И теперь необходимо сделать поверх них обрешетку. Обрешетку я буду делать на расстоянии 1,50 м друг от друга с профиля 20 на 40. Вот верхняя часть обрешетки закреплена. И закрепляем нижнюю часть обрешетки к фермам. Теперь необходимо сделать разметку мест крепления обрешетки внутренней части. Здесь их будет 3 штуки, а всего у нас 5. Среднее расстояние получается 87 сантиметров. Отмечаем его на профилях на крайних и начнем крепление средних профилей обрешетки. Вот обрешетка закреплена на фермах. Профиля обрешетки находятся немного несимметрично, потому что размер ферм немного разный за счет сужения конструкции. Для того, чтобы нагрузка на профнастил от снега была одинаковая, я равномерно распределил обрешетку по одной и другой ферме. Осталось приварить профиль обрешетки к фермам, и работа на этом этапе будет закончена. На следующем этапе необходимо оставить кусочки обрешетки для того, чтобы сделать перед воротами небольшой козырек. Размер козырька будет 15 сантиметров. Теперь необходимо обрезать лишние кусочки обрешетки и приступим к покраске всей конструкции. Теперь приступим к покраске каркаса автонавеса все той же краской, которой мы красили ворота и калитку, 3 в 1. Краску можно использовать любую. У меня будет черная, глянцевая, трехкомпонентная. В ней находится преобразователь ржавчины, грунтовка и сама краска. Краску будем наносить в 2 слоя с интервалом 6 часов. Вот наш каркас автонавеса и ворот покрашены. Все покрашено черной трехкомпонентной краской, которая хорошо ложится на металл в 2 слоя. На следующем этапе мы будем обшивать автонавес профнастилом. Я его буду пилить с помощью болгарки или углошлифовальной машины и использовать 2 вида кругов. Это будет круг по металлу и круг для кафеля с алмазным покрытием.
посмотрим, какой меньше выжигает покрытие профнастила. Я буду использовать профнастил шириной 1,20 м и длиной 4,20 как раз для нашего автонавеса. Толщина профнастила 0,45 мм. Покрытие матовое, а с другой стороны просто серая грунтовка. Конфигурация автонавеса имеет трапециевидную форму, поэтому прямоугольные листы профнастила будем подрезать. Левая сторона автонавеса уходит на сужение, а правая идет строго перпендикулярно оси, поэтому правую сторону мы трогать не будем. Подрезаем переднюю часть, потому что территория также сужается. Делаем вынос 5 сантиметров от профилей обрешетки и начнем обшивать дальше. Проводим разметку мест подрезки. Сначала я буду резать профнастил с помощью отрезного круга по металлу диаметром 180 мм и толщиной 1,6 мм. Прикладываем прямой профиль по меткам и начинаем резать. Как видите, местами есть небольшой подгар. Я его потом закрашу. Для того, чтобы этого не произошло, можно попробовать резать с помощью круга по кафелю. Как видим, для кафеля еще хуже круг. Появляются следы перегрева, поэтому буду использовать обратно круг по металлу. Как видим, кромка профнастила не подгоревшая, а есть небольшие зазубрины. Мы их почистим с помощью небольшого напильника. Аккуратно почищаем мелким напильником. Для крепления профнастила на обрешетке я буду использовать маленькие саморезы крашеные с резиновыми уплотнительными прокладками, которые я буду прикручивать с помощью шуруповерта со специальной магнитной насадкой под головку этих болтов. Диаметр болтов 4,8 мм, длина 19 мм. Итак, начнем. Крепить профиль к профнастилу я буду через одну волну, чего будет вполне достаточно. С помощью линейки проводим сверху прямую, ориентиры местонахождения профнастилов и начинаем прикручивать. Таким образом, для резки профнастила в моем случае лучше всего подошел круг по металлу, самый тонкий. Вот второй лист лег на свое место, и можно приступить к его крепежу. Теперь необходимо отрезать лишние куски обрешетки, которые будут торчать из профнастила. Они должны сантиметров на 5 быть короче, чем профнастил, чтобы туда не попадала вода. И после этого можно крепить последний лист профнастила на свое место. На следующем этапе необходимо обшить профнастилом боковые части автонавеса. Передняя часть автонавеса должна волной совпадать с нижней частью ворот, и оно должно быть все одним целым. Здесь высота 1 метр и переходит все в 0. Поэтому необходимо каждый лист хорошо вымерять и обрезать строго по трапеции. Для того, чтобы не поцарапать профиль при разрезке, я ложу на пол старый ковер, который смягчит все царапины.
Резать я буду обычным кругом по металлу с помощью болгарки, потому что другого инструмента подходящего у меня нет. Срез болгаркой получается без подпала, потому что я быстро иду кругом и возможно, что качественный профнастил. Теперь необходимо зафиксировать временно на конструкции профнастил. Для того, чтобы его не поцарапать, я использую струбцины. Такая струбцина мягко прижмет профнастил и не поцарапает его. Вот я временно зафиксировал струбцинами лист. Он выставлен строго по вертикали и можно прикручивать его с помощью саморезов. Теперь прикручиваю профнастил с другой стороны автонавеса. И теперь начнем монтировать профиль на верхнюю часть торцевой части автонавеса. Я уже кусок вырезал, закрепил его на струбцины и буду прикручивать. На следующем этапе нам необходимо оформить верхний срез профлиста автонавеса. Видно, что срез немножечко неровный за счет того, что волна идет по диагонали. Я для этой цели буду использовать уголок из такого же металла, только черного цвета, который имеет толщину как раз по высоте волны. Прикручиваем его теми же саморезами, что и прикручивали весь остальной профнастил. Такая черная окантовочка будет хорошо гармонировать с обрешеткой ворот. Крепим уголок внахлёст один на другой по мере наклона автонавеса. Для того, чтобы завести профиль под профиль, я срезаю одно ребро профиля, и теперь она легко зайдет под предыдущий профиль. Теперь на автонавесе появилась такая красивая черная полоска, и не видно неровного среза. На следующем этапе необходимо провести освещение под навес. Я буду использовать светодиодный фонарь, который имеет мощность 30 Вт, и его хватит для освещения поднавесного пространства. Схема подключения на двухкнопочный переключатель будет иметь общий ноль и отдельную фазу на каждую лампу. Для нормального освещения всего навеса я использую светильник в углу, для того, чтобы он по диагонали освещал всю площадь поднавесного пространства. После этого приступим к креплению крепежей для гофры на металлический профнастил. Крепление фиксаторов проводим на расстоянии 50 см друг от друга. Для подключения светильника можно использовать трехжильный провод, но у меня такого нет, поэтому будем делать с помощью двух проводов по 2 жилы диаметром 0,75. Для того, чтобы пропустить провод в гофру, необходимо с помощью шила сделать небольшое отверстие с краю изоляции двух проводов и пропустить туда внутреннюю стальку. Теперь нанизываем на нее 2 провода. И аккуратно затягиваем провод в гофру, потягивая ту сторону проволоки. Провод пропущен в гофру, и можно приступить к его монтажу на свои крепежи. Теперь приступим к монтажу светильника на профнастил. Сначала крепим монтажную пластину теми же саморезами, что крепили профнастил. Теперь зачищаем провода
на прожекторе и на подводе и будем их спаивать. Синий провод к синему проводу прожектора, коричневый к коричневому, желтый не трогаем. Это заземление, мы его использовать не будем. Закрываем все термоусадочной трубкой. И прогреваем термоусадку с помощью зажигалки или спичек. И монтируем прожектор на свою монтажную планку. Вот прожектор установлен. Теперь необходимо заправить провод гофрой на свои крепежи. Теперь закрепляем в верхней части с наружной стороны ворот небольшой светильник мощностью 10 Вт LED. Он небольшой, но яркий, и его хватит для освещения ворот в ночное время. Вот я гофру провел до будущего местоположения выключателя. Он будет возле этого выключателя розетки. У меня он двухкнопочный и уличный с влагозащитой. С помощью плоской отвертки отстегиваем кнопочки, чтобы добраться до крепежа. Теперь откручиваем два этих шурупа. Вот механизм в разобранном виде. На следующем этапе необходимо закрепить выключатель на стену. Для этого прижимаем к стене и делаем карандашом разметки мест крепления и сверления отверстий. Забиваем в отверстие дюбеля и закручиваем шурупы. На розетке серый провод — это фаза, красный — 0, поэтому фазу мы разделяем через выключатели, а 0 подключаем напрямую до светильников. Наконец, наш автонавес готов и можно закончить работу. Вы были на канале Деломастера Боится, смотрели видео о том, как своими руками сделать автонавес с воротами для автомобиля. Пишите свои замечания и комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока.